Всем привет, друзья! Вы бы знали, как я соскучился по своей деревне, по своему любимому домику. Отсутствовал долго-долго уже. И сюда просто приехал, как, знаете, как в первый раз, как будто зиму не был. Вот. У нас запланировано достаточно много дел на ближайшие дни, потому что нужно успевать. На следующей неделе уже приезжает бригада и будет делать пристройку к дому. То есть уже буквально через несколько дней здесь закипит работа. И мне, конечно, нужно тут подготовиться. Я сегодня не один, с Эдуардом. Мы поужинали хорошо. Он говорит, давай работать, давай сразу работать. В общем, даже не отдохнули после ужина, сразу включились. Да, это тоже соскучился по деревке, да? Да, конечно. Не знаю, что сказать, уважаемые публики. Начинаем, приступаем к работе. Будем ломать цоколь. Да, короче, задача поставлена ломать цоколь. На самом деле вот здесь нужно сделать нам, будем ставить печку между двух вот этих дверей. То есть вот здесь сейчас стоит задача, нужно соорудить опалубку и залить фундамент под печку. Цемент, конечно, купил 500-й, купил 6 мешков. У меня тут будет фундамент где-то 1,5 на метр. То есть, вот я не знаю, куб, я рассчитывал где-то куб залить. Ну, в общем, до фундамента еще дело дойдет. Еще нужно обязательно будет мне обварить, прежде чем здесь будет, ну, брусом все обвязываться, нужно будет вот эти, ну, фундамент, вот этот, трубы обварить хочу крест-накрест уголком. Потому что, вот смотрите, столкнулся, начинал, решил их пошатать и, видите, вот так вот гуляют. И говорят, что они могут еще относительно грунта, то что выше, ниже ходить. Ну, бывает такое. То есть хочу перестраховаться, их увязать, чтобы они жестко были. И когда крест-накрест делаешь, он еще не даст ему просаживаться. То есть, ну, в общем, как-то поукрепить. Купил, сколько тут? Короче, 15 вот 6-метровых уголков, 40-ки. Да, 40-й. Вот, кстати, привез. Мне вообще нравится, что Мерседес вообще выручает. Вот я здесь по всей длине вот так уложил. Там упорчик сделал, чтобы пластик не попортится. Вот. И у меня здесь концы торчали. Вот эта дверь была закрыта, а вот эту дверь я даже не фиксировал. То есть вот этот фиксатор, его вот достаточно. То есть вот он. Вот так. И с открытой дверью ехал. И у меня вот здесь вот выпирало. Я посмотрел, вот от этой части 1,60 м. Вот от подножки что-то 1,30 м, что ли. То есть все нормально в допуске. Красную тряпочку привязал и привез. Мерс выручает. Еще думал, а как мне их пилить там по 3 метра или 4,2. А потом, ну да, целиком привезу, да и все. Тут уж разберусь, чтобы без остатка можно было резать крест-накрест. Потом, ну, может, что-то там сваривать придется. Ого, Эдуард, ты как у нас резво взялся. Вот свеженькие силы-то. На маминых пирожках-то как этот нормально. 3 суток на голоде я сейчас был. Не ел, весь обсосанный. Вот первый раз только, ой, второй раз еще поел за сегодня. Но зато нормально поел. Шкварочки, яишенку на шкварочках нормально. Ну, упало так в желудок нормально. Ну. Аж тяжело, аж сейчас в пот выбило. Реально 3 дня голодал, чувак. На водичке только был. Представляете? Ну ничего. Мы его тут нормально откормим. Еще в баньку не заглядывал. Я говорю, может, в баньку пойдем сегодня? Он говорит, не сегодня. Так что сегодня потихонечку сейчас в рабочий ритм входим. У нас, кстати, уже травка зеленеет. Ехал в городе, уже косят траву у нас на газонах. Вот. У меня, кстати, рыбка. Сейчас я вам покажу. Я вам не показывал, но мне хочется именно посмотреть, что с нее получилось. Не пересохло ли. Я же сенца-то, помните, вялил. И вот сюда в баньку весь его вывесил. Вот здесь у меня этот сенчик висит. Вот он. Вот мне главное, чтобы он не пересох. Ну так-то гнется, но все-таки попересох он. Хотелось бы пораньше его снять, чтобы он прямо мягонький был еще. Не, нормально, хорошо. Короче, буду сенец снимать, и надо его в морозильный ларь убрать.
Мне осталось, посчитал, 5 столбиков не просыпанных. Делаю я это так, тоже мудрил. Обычная воронка, мне понравилась. Там, правда, сеточка была, сеточку вытащил. И вот совок купил. Потом, думаю, пригодится, знаете, как зольник чистить в этом. То есть, вот так вот. Я, правда, в прошлый раз это делал ножичком аккуратненько. Вот так вот, раз, раз. И спокойненько просыпаешь, вообще класс. Вот просто берешь вот так вот, и он туда ссыпается. Мне понравился такой принцип. Главное, немножко подумал. И все, то я уж думал, какую-то большую воронку какую-то делать специальную. Нет, вот обычная воронка для бензина решает вопрос. Лень за молотком идти. Монтажка под рукой попалась. Слушайте, тут вообще сантиметров на 20 вот сюда прямо ушло. Короче, такое вот занятие. Приходится шуметь, нарушать идиллию. У нас тут птицы поют. Не как утром, конечно, но есть. Так. Ну вот, достаточно быстро, и один столбик готов. Я понял, что ломиком обстукивать гораздо эффективнее. Вам видно, как столб ходит, да? Смотрите. Вот так же не должно же быть, да? Когда сваю закручиваешь, чтобы она вот так ходила. Конечно, надо обваривать стопудово. Вообще мне товарищ мой сказал, говорит, мы, говорит, когда сваи крутили, а он занимался стройкой, мы, говорит, вообще закручивали до того момента, когда она уже упирается и все, и больше не крутится. Я говорю, если бы землю проваривали, надставляли, еще крутили, то есть по технологии нужно так, чтобы когда она уже все уперлась, все, она уже туда не идет. А мне, по сути-то, ну, закрутили в уровень, да, потом отрезали и все, то есть можно однозначно глубже еще идти. Когда они до конца докручивают, говорят, может быть проседание. То есть оно может быть где-то хоп, и она просела. То есть нужно как раз до упора, пока она уже не уперлась. Ну уж, я надеюсь, что все будет хорошо. То есть, ну, у меня вот так оно получилось. Так что тут особой тяжести-то нету. То есть у меня же, по идее, ну что тут? Тут легкая веранда. С той стороны тоже каркасная пристройка. Так что я думаю, что будет все хорошо. Но подстраховаться хочу все равно. Хочу ее нормально обварить, чтобы тут конструкция была такая четенькая. Этот красавчик быстро управился. Смотрите, всю стенку тут разобрал. Но мы столкнулись с задачей. Вот здесь выступает вот этот бетонный блок. Здесь фундамент, он просто на блоках. Вот главное, везде заподлицо, а вот этот, вот где нам нужно фундамент делать, он выступает. А я такое слышал, что нельзя фундамент печки увязывать с фундаментом дома. Допустим, с ленточным, ну, не делаю так, чтобы он целиком был. То есть нужно какую-то все-таки между ними там делать прослоечку. И вот надо на самом деле подумать, можем ли мы вообще вплотную к нему лить, вот к этому месту. К дереву-то понятно, не будем. То есть я специально лист ОСБ купил, хочу приколотить тут лист ОСБ и рубероидом еще вот так вот. И рубероида купил. То есть вот тут отсечка точно будет. А вот с этим блоком можно вязать или нет? То есть он же по сути это не целиковый, он всего лишь один тут блок лежит. Мне кажется, что-то вот, ну, мне кажется, что можно. Вы посмотрите, какую я скамеечку везу в деревню. Моя скамейка, ну как моя, из деревенского дома, из старого, когда-то мной была приобретена. Уже владею, наверное, лет 8 так точно. Вот, просто она сейчас в другом месте жила, в мастерской в одной. И мне ее вернули, мою родную. То есть мне вот вообще нравится. Вроде бы старая, старинная. Кто его знает, может ей там 100 лет уже. А сидеть удобно. И лежать удобно. В общем, такая скамеечка. У меня вообще даже были мысли. Ее можно скопировать один в один. И такие скамейки делать. Если маленькую столярочку открыть, то можно вот прямо копировать. И наклон спинки удобный, высота. То есть тут вот вообще все вымерено. И не только я это отмечаю, а несколько человек, вот, кто пользовался, сидел. То есть говорят, что классное. Утро. Доброе.
Использование ручного наемного труда приветствуется. В общем, смотрите, что у нас тут получается. В принципе-то глаза боятся, руки делают. Метр отступил от стены, 1,5 метра шириной. Печка будет вот такая у нас. То есть метр на 1,5, а скорее всего даже и больше. Потому что будет выпиливаться брус и туда кирпич заходить, чтобы она еще из стены торчала. То есть сейчас какие думки были? Вообще вот этот блок, как мне кажется, да, если мы полностью его зальем, то есть прямо впритык сделаем, как бы мы их свяжем. И получится чисто гипотетически, если печка будет садиться, а здесь весу будет 2 тонны, то она за собой потянет этот блок. И получается, что фундамент у нас просядет. И у меня какая мысль-то родилась. Сюда можно вот в это место положить просто отсечку. Вот здесь, например, просто положить рубероид, а здесь пенополистирол, где-то 50-очку. И уже залить прямо на пенополистирол. И тогда теоретически, если будет фундамент печки осаживаться, просто пенополистирол этот сдавит и все, а блок останется на месте. То есть, вот такие мысли. Я думаю, что можно пеноплекса сюда вот так вот кусочек положить, он у меня есть, хуже не будет. Вот. В общем, занимаемся. Следующий этап покажу. У нас уже вот появилась такая бетономешалка. Вчера съездили к знакомым, нам ее презентовали. В общем, потихонечку вытаскиваем наш цемент. Вот этот лист еще купил для того, чтобы его прикрутить непосредственно к стене, чтобы бетонное основание оно не примыкало к деревянному брусу. То есть вот там будет отсечка. Так что занимаемся дальше. Внизу просыпали такими гравием или что-то, щебень, гравием немножко утрамбуем, чутка, чтобы было основание. Вообще плодородки сняли. Тут плодородки у нас вообще 15 сантиметров от силы. Вот чуть-чуть поуглубились до песка. Подушечку вот такую. Никуда не денется наш фундамент. Спрашивают, у тебя, говорит, трамбовальная машина есть? Я говорю, конечно, выбирай любую. 2. Можно такой побольше взять, вот там будет поэффективнее. Повыше? Повыше, да, и ручки прикрутить к нему. Может пригодиться еще. Всем представляю новый препарат Аквагидрон. Который мы уже 10 лет. Это уже реклама. А для чего ты это делаешь? Скажи мне, пожалуйста. Никогда таким не пользовался. Он восстанавливает водно-щелочной баланс в организме человека. То есть это натрий, калий, натрий, калий, а что там еще какой компонент? Забыл. Короче, микроэлементы какие-то в воду добавляешь, да? Да, это от обезвоживания. То есть если вы там на солнце перегрелись, или для спортсменов хорошо. После спортивного зала, когда с потом у вас... А ты перегрелся или спортсмен? Или спортсмен? Вообще, когда там потеешь, физические нагрузки, даже алкоголикам, которые, с похмелья вот им тяжело, и им нужно восстановить вот эти минералы в организме, вот Аквагидрон. Вот такой этап у нас в обустройстве фундамента. Уже конструкцию соорудили. На наш взгляд, неопытный. Так, чисто по-мужски, кажется, достаточно надежно. Прикопали вот такие столбы в распор, то есть не должны они расходиться у нас. Конечно, еще вот эту стенку усилим. Есть желание вот тут бруски заколотить прямо. 1, 2, 3 усилить, чтобы ее сюда не выгибало. Стенку, там лист вот этот ОСБ прикрутили, рубероидом все, отсечку сделали. В общем, внизу камушками высыпали, просыпали. Нашли вот тут рядом блоки валялись, тоже их туда, чтобы лишнюю работу не делать. И вот, собственно, наверное, сейчас уже будем из арматуры варить какой-то каркасик. Надо загуглить, как вообще это делается. Тоже ни разу не сталкивались. В общем, сейчас этап такой. Нарезали арматуру в 2 уровня. Не так узко. Короче, широковато у нас получается. Но сколько арматуры, такая и конструкция. В принципе,
И вот я так уверен, что все у нас хорошо. Вот я нижний слой проварил. В общем, он второй уровень варит. Вот такая у нас процедура. На сегодня, вот если мы сейчас проварим, и уже программа минимум будет нормально. Еще останется доски повыше, вот так наколотить, и здесь их усилим, и будет здорово. Нормально. Действительно, вот глаза боятся, руки делают. Первый раз занимаемся. Еще думали, может просто проволокой прокрутить, а потом говорю, так, у нас же сварочник есть, что мы не проварим, что ли? Тогда сварочником, мне кажется, это все поправильнее, понадежнее. Сейчас это нормально приноровится. То у него еще второй шов был. По технике безопасности все хорошо у нас, да? Че, краги, главное, одеты, и маска, хамелеон. Все, да. Что еще там? А я вот электроды подаю. Эдуард отдыхает. Скамеечка, кстати, классно, да? Такая старенькая, но удобная. Удобная, да. Приятная. Да. У нас велосипед. Подкачали колеса. Есть желание сейчас нам ехать. Еще нужно этот ПГС привезти. Я уже из гаража выкатил мотоблок. Ждет своего часа. Так что сейчас отправимся. Все, мы приехали ПГС нагрузить тележку. Не знаю, насколько вообще грузоподъемность. Вот так вот, я песок еще не возил. А мы сейчас 4 руки-то сейчас, мне кажется, быстро поднакидаем, да? Нам сколько надо примерно? Не знаю. Посмотрим. Мне кажется, пару раз вот сюда ехать. Вот раз и еще может разочек. Да? Ну, мне так кажется. Хотя, кто его знает. Вот у нас там песку... не, у нас там 6 мешков по 50 килограмм. И нужно еще, считай, в 3 раза больше песку. Так вот сколько нам? Ну, 6 мешков? Да, 24 мешка получается? наверное. Ну, вот сейчас мы накидали уже 3 мешка. Мне кажется, сейчас мы быстренько тут. Ну, по бортам много будет, наверное. ПГС тяжеленький. Главное, чтобы колесики не сдулись. Увезет? Я думаю, что сам мотоблок вытянет. Тем более, что у меня, видишь, там гусеницы. Они вгрызаются хорошо. А вот как колесики, чтобы они не стрельнули. Посмотрим. Я вот на колеса смотрю, вроде нормально. Пока. Они и так всегда такое ощущение, как будто приспущенные. Но держат. Приспущенные могут быть только штаны. А колеса могут быть только спущены. А приспущенные не могут разве? Ну немножко, то есть спущены, но не до конца. На полтысячки, да, как говорится? Ну, не может такое быть. Слушай, вот сколько у него грузоподъемности, интересно. Я даже ведь не знаю. Слушай, надо проверить. Главное, чтобы колеса не стрельнули. Ну, приспущены, но ничего.
Ну это что же много? Ну, это дофига. Ну, не Ну, знаю. не то, что дофига. Но... Да, на, поболее. Поболее думаешь? Или уж лучше вернуться еще разочек. Не борщить. Не знаю, ну ты попробуй сейчас вот просто съесть. Это, как оно пойдет. Ну с горкой-то, наверное, это много же, да? О, Андрюха. Да, Андрей? Ну, Продвигается-то. Так, слушай, а палубку сделали? Каркасик внутри там обварили. Сейчас вот тебе приехали. ПГС в мотоблок кидаем. Да, конечно. Нет, не один. Но мы решили сильно не борщить. Так-то можно, конечно, и с горкой накидать. Ну, первый выезд такой пробный. Колесики непонятно, как они выдержат, не выдержат. Все, поехали домой. Нормально, на 4-й скорости вообще легко идет. Можно было даже больше грузить. Вон он вытягивает. Не зря гусеницы крутец. Реально зацеп хороший. Даже не буксанул, поехал. Так. Эдуарда учу. Надо соскочить и помочь. Переключились на вторую скорость. Во-во-во, горушка. Ладно, сейчас помогу. справлюсь! Все-таки в горку роют в иголках. Все, помогать буду сейчас. Горка, да иголки. О, мне кажется, мы сейчас еще за второй партией съездим. Первый раз на мотоблоке еду, да, на таком. Скорости немножко не хватает, но тянет очень хорошо, прикольно, интересно. Песок Такая. возить самая тема. Ну слушай, вот если побольше нагрузить, нормально? Да, вообще Везде попрет, потянем. Вот попрет. только вот эта горка, да, сейчас. Вообще попрет. Ему чуть-чуть тросик тут отрегулируй, потому что он что-то барахлит, короче, и не дает этой подгазовочки. А так, в общем, классная техника. Угу. Я еще предлагаю, знаешь, что сейчас? Вот эту высыпать, еще раз съездить, чтобы завтра нам не отвлекаться реально. Мы сегодня сделаем дело, а завтра будем только заниматься вот этой. Я смотрю, уже поставил. Я думаю, что мы ее повыше поднимем, и можно будет с этой стороны ты накидываешь, а потом сразу же туда и скидываешь. Так, немножко сравнили. Вот эта кучка, и вот мы ее сюда перемещаем. То есть прикинули. Она вряд ли даже половину скроет. То есть нужно однозначно еще ехать. Так что решили с вечера сделать. Надо обязательно привезти еще одну ходочку сделаем. Вот сюда нагрузим. И все, и так спокойнее. И завтра с утра можно уже заниматься заливкой самой. Ну, еще укрепим немножко. Тут есть чем позаниматься. Саму конструкцию-то подпорочки сделаем. И будет нормально. В общем, еще на сегодня одна операция. И нужно пообедать, да? Нужно мяска пожарить. У нас там есть чем полакомиться. И так целый день на подножном корме. На воде. Следующий день. И мы место подготовили вот так. С вечера нам ребята подсказали, что желательно вот это место все целлофаном вот так вот проложить. Не только стены, но и пол, ну или как, там где земля. Вытащили вот эту металлическую конструкцию, все степлером тут прощелкали. То есть говорят, что это для того делается, чтобы бетон хорошо выстоялся. То есть ему нужна такая паровая баня. И не только там все целлофан, что можно даже еще потом и сверху закрыть. И чем дольше у него влага будет там находиться, то есть он набирает силу. А если просто оставить, то влага выходит, то есть он не такой будет выдержанный, что ли. То есть вот так объяснили, ну что, пленка есть.
решили так сделать. Ну, думаю, что делать, так делать. Как советуют, так и делаем. Думал, что поднимем, когда бетономешалку, чтобы ее хватало сразу туда высыпать. Нет, не хватает, никак не получается. В общем, такую конструкцию тоже смастырили. Думаю, что все будет хорошо. Вот тоже укрепили, заколотил такую брус в землю глубоко и вот, короче, рычагом таким зафиксировали. Я думаю, что должно выдержать. Не хотелось бы, конечно, чтобы конструкция тут развалилась. Так что, вроде как должно держать. В общем, приступаем. Не знаю, сколько по времени это займет. Но вот задача за сегодня сделать. Сейчас уже больше, чем полдень. Прозанимались, и тоже время идет. Так что задача за сегодня все полностью доделать. Процесс идет. Это вот, наверное, жиденько, да? Мне вообще сказали, что можно и пожиже делать, не хуже. Он будет также проливаться. Вот. Когда уже, достаточно много, вот, слой какой-то появляется, вот, будем такие камушки подсыпать. В принципе, уже можно, наверное. Уже один раз засыпали. Главное, чтобы не цемент на камни, а камни в цемент, чтобы они были туда. Да просто кидаете в середину, да и все. Смелее, просто они потом нормально будут обволакиваться, и все будет хорошо. Больших камней нету, тоже куча осталась, так надо ее перерабатывать дело. 2 мешка уже израсходовано, вот 3-й открыт. И вот какая часть у нас тут залита. Я думаю, что камни-то нам реально в помощь, то есть можно камнями добивать, вдруг не хватит. Так что... такой процесс идет. На самом деле, я думал, будет медленнее. Вполне нормально все. И быстро замешивается, и сюда. В общем, мне все нравится. Такой вот процесс у нас. Что за камень такой? Я думал, будем переставлять, там заливать, потом ее сюда переставлять. А когда жиденько, так вообще удобно. Даже можно, видите, покажи, как это. Тут уж небольшое расстояние, так прям можно вот так вот. Оттуда вот сюда все перетекает. Нормально. Все углы заполняются. Да? Мне кажется, все хорошо у нас. Вон как ровненько. Да? Хорошо ведь? Мне кажется, даже если мы вот так зальем, и то будет нормально. А я хочу повыше. Да? Главное, чтобы сетку вот эту скрыла. Процесс идет. Ни разу не присел. В общем, где-то, не половина, наверное, чуть побольше половины. То есть у меня от 6 мешков остался 1 мешок. То есть 5 мешков израсходовал. Позвонил строителям, говорю, мне, наверное, тут не хватит. Еще пару мешочков мне тут одолжили. Так что чем больше будет фундамент, тем лучше. То есть вот пока вот этот цемент не израсходуем, не остановимся. Может, даже придется чуть-чуть повыше еще досочки наколотим. То есть хочется, хочется сделать хорошо и сразу. Так что вообще настроение отличное, когда все получается. На самом деле горят глаза, боятся, руки делают. Мы с Эдуардом тут уже распределились. Он только камушки подвозит, подсыпает. Водичка, я тут не простаиваю. То есть он мне поляну готовит нормально. И вот прямо такими телегами туда засыпаем. Все это перемешиваем, чтобы каждый камушек, как сказать, цементом-то так обволокло. В общем, такая работа творческая, интересная. Работа на сегодня закончена. Все залили. Причем вот как будто как рассчитали, да. Было 2 таких телеги. То есть чуть-чуть только осталось ПГСа. Вот. Достаточно высоко мы сделали. Собственно, как хотелось, так оно и получилось. На всю работу ушло 6 часов. Ровно 6 часов с 3 до 9.
И тут вот я еще решил подстраховаться, еще заколотил, усилил, потому что, не дай бог, тут что-нибудь вырвет там. В общем, думаю, понадежнее, не хуже. Лучше перестраховаться. Вот, где-то 1,5 куба у нас тут получилось. Я так где-то рассчитываю, 1 на 1,5 и метр еще вот высотой. Так что все хорошо, я доволен. Еще тут палочкой немножко подразровнял. Понятно, что уровень тут не сделаешь уж идеальный, но мне кажется, так около дела. Так что печнику уже скинул фотку. Там мне вот такие пришли 3 штучки. То есть, если видите, там, например, залить его в половину меньше, так, можно было достаточно. Но все бы это кирпичом бы водить, им бы работы больше было. А так у меня вот пол начинается вот в этом месте. Тут всего вот немножко и все. Так что мы молодцы с Эдуардом, мы молодцы. 8 мешков цемента ушло. И видите, и тут от кучи практически ничего не осталось. Совсем немножко. Меня это тоже порадовало. Тоже хоть можно было убрать тут все. Зачем мне тут эти кучи все? Вот инструмент шансовый помыт. Ведерки помытые. В общем, работа закончена. Вон как красиво мы сделали. Да. В общем, завтра другой день. Завтра другие задачи. Буду обваривать уголком все вот эти железяки. Так. У нас утро, пора не было, встали, позавтракали, уже вот занимаемся. Тут вот земля, которая была, все вывезли, почистили немножко. Вот уже начинаем тут приваривать. Раз, два, три, 4 такие уже пролетика. Так, уголком мы крест-накрест свариваем. Но это еще только начало пути. Вот такой у нас фундамент. Он прямо уже потихонечку встает, еще влажный. Короче, объяснили, что надо сейчас водой его пролить, вообще прямо смело воды, там, допустим, в ведро вылить и пленкой надо закрывать, потому что прямые солнечные лучи, он боится, будет, ну, трещины могут пойти. Так что будем делать, как советуют. Эдуард красавчик, варит все. Я готовлю, режу. У нас опять хорошее распределение труда. А головки вот сразу привариваем. Уже меньше шатаются они, однозначно меньше. То есть они уже вот так не шатаются туда, вот так шатаются. Еще вот, ну, короче, квадратами все тут переварим, и будет хорошо. Работа сделана. Эдуард решил этот вопрос со сваркой. Да не, реально, ударно поработали. По сути, весь уголочек мы выработали. Вот так у нас получилось. Лицевую сторону еще буду профилем проваривать сверху и снизу, потому что тут какая-то облицовка потом будет, надо будет закрывать. Вот так вот у нас сегодня день прошел. Нормально. Отрезаешь, померил, отрезал, приварил, померил, отрезал, приварил. А здесь мы специально не делали, потому что у меня будет крыльцо, ступени внутрь я хочу сделать, не снаружи пристройки, чтобы они там не мочило их, а буду внутрь заходить. Так что вот как-то так пока. И вот здесь уголка не хватило, вот немножко. Так что приеду в следующий раз, доварю. Профиля куплю. Так что, видимо, одним разом мы тут это не справились. 15 уголков купил, видимо, маловато. И в принципе-то мы со строителями тоже поговорили, спешки нету, потому что они вообще должны были вот у меня уже завтра приступать, но так как печка-то, фундамент под печь у меня не высох, нужно хотя бы, чтобы он недельку тут другую ты постоял, потом каркас разберем, и они уже будут подводить, уже потом там как-то это делать. Так что мы не спешим, у меня время есть, я спокойно занимаюсь еще вот железом, обвариваю.
очередной приезд в деревню. Вот довожу железо, которого не хватило. Буду доваривать там фундамент. И заодно еще привез вторую партию утеплителя, которая у меня в гараже была. Вот вторым разом Эдуард любезно согласился мне помочь. Опять мы вот ближе к вечеру только собрались, приехали. Так. Хочу показать просто, сколько автобус везет утеплителя. То, что он реально выручает. Вообще красавелла. В общем, вот такая загрузка. Решил сарайку сюда сложить. Что-то сразу не подумал, что у меня тут место есть. Сейчас немножко подразгребли тут по углам. Вот утеплитель встанет, чтобы потом не держало. Ребята, когда начнут делать пристройку к дому, чтобы весь утеплитель был уже в деревне. Еще есть небольшая новость. Я пригласил специалистов, ребята, которые занимаются спилом проблемных деревьев. У меня вот дерево, оно уже наполовину тут ствол был гнилой. И сучки, они вот туда все основные были над забором. То есть была такая вероятность, что она упадет и на забор. Вот пригласил. Они это дерево полностью вот все убрали аккуратненько. И еще все ветки вот сюда в мульчу. То есть вот она мульча. Вот. В общем, все аккуратно сделали. Еще я их просил, чтобы они мне уже распилили хотя бы одну кучу. Вот эти две фишки березы. В общем, и не справились ребята. Было несколько человек, сказали, у нас, говорит, пилы не выдерживают. Распилили только вот с одной стороны и с другой. То есть это где-то половина, наверное, может чуть меньше половины. То есть вот такая работа была проведена. Но тем не менее, огромное им спасибо. Хотя бы мне немножко облегчили труд. То есть вот этим надо еще заниматься. И не только вот этой кучей, а вот там вот еще. И там-то осина гниет быстрее, то есть нужно в первую очередь-то, конечно, бы ей заниматься. Ну да ладно, это на самом деле не первая необходимость. Нужно сначала с домом разбираться, а это такие параллельные работы. Вышли с Эдуардом на бережок посмотреть на закат. Сегодня уже не работаем, перекусили. И вот сейчас солнышко зайдет, а у нас тишина. Красота, идиллия, птички поют. Вот сидим и рассуждаем, что вот здесь на Сабах хорошо покататься. Летом, наверное, реализуем эту идею. Потому что вот эта речка маленькая, и туда в заводе разные там есть, она петляет, уходит далеко. То есть и волны нету. В общем, вот здесь можно покататься будет. В общем, завтра предстоит хорошая работа такая, насыщенный день будет. В общем, до завтра. Сегодня денек прошел вот так. Все, что касается сварочных работ, закончили, обварили недостающие пролеты и по периметру еще вот так профиль горизонтально приварили для того, чтобы потом можно было это место как-то облицовочным материалом закрыть. Еще не знаю каким, но уже в принципе-то работа закончена. Вообще столбы не шатаются. Мы так все жестко увязали. Прямо нравится, что можно то есть вот конкретно я думаю, что сделали все правильно. Кто-то мне даже говорил, да зачем, оставь столбы просто так, они потом обвяжутся брусом и все, и будет нормально. Нет, вот сейчас уже нормально. Но опять же вспомнили, что вот так просто железо не оставишь, его надо еще прогрунтовать, покрасить. Так что еще объем работ на завтра остаемся. Надо нам, конечно, сделать все хорошо и качественно. Вот сейчас покрасим, и все, уже можно сказать, что работа будет выполнена.
А мы решили с Эдуардом попариться под конец рабочего дня. Вообще баньку затопили. Это вот первая закладочка. Обычно 2 закладок, хватает. 2 раза в печку подкидываешь хорошо так, и уже можно париться. Набрали водички, холодянки из скважины. Будем обливаться. А тут вот все, собственно, вот так. Ничего не изменилось по большому счету. Только раскладухи сейчас задействованы. Так что будем сидеть вот на таких чурбаках. Я думаю, сейчас вот подкину, закрою и, в принципе-то, подумал, что даже, что тут, это ж не баня, которую нужно топить. Тут вот поддал хорошо, приоткрыл, тут прямо сразу Ташкент будет. То есть помещение маленькое. Так что сейчас уже пойдем париться. Этап этот закончен. Меня очень радует, что все это сделано вот своими руками. То, что можно сделать самому, всегда делаю сам. И это, я считаю, это правильно. В общем-то, наверное, в следующий этап уже буду показывать, как здесь начнется стройка, потому что подготовительная работа вся закончена. В общем, до скорой встречи. Всем пока. А мы идем в баню. Будем обливаться водой, пить березовый сок, холодненький, и чаек. Все. До скорой встречи, ребята. Всем пока.